Oh, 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 oh. Меня зовут Виталий Голота, я инструктор-дрессировщик и руководитель универсального дрессировочного центра Гелион, ну и Украинской общественной организации. Вот, есть, ну, я в кинологии уже с 1993 года, вот, и, скажем так, за свой жизненный опыт я уже убедился в том, что собаки, особенно собаки специального назначения, должны обладать огромным количеством знаний. Понимая сейчас необходимость помощи, там, любой возможной помощи армии, мы решили, ну, благодаря руководству Луганского погранотряда и Алексею Захарченко, в частности, мы смогли организовать такой замечательный пятидневный семинар, который, ну, как бы основная задача его дать те знания, которые немножко по-другому вам могут решить боевые задачи, то есть немножко расширить кругозор кинологов, провести тестирование, подготовку собак по таким основным направлениям как управляемость, послушание, следовая работа, защитная подготовка, дифференцировка запахов, вот и, ну, как бы мы видим, что материал очень хороший, ребята стараются, просто вот такая поддержка в виде дополнительных знаний и какого-то взгляда свежего со стороны помогает нам дать хорошую там, базу и улучшить дальнейшую работу собак по их непосредственным задачам. Закладка! Живи вот. Хороший кабачечко. Ой, дайте, со, со. Ага. Что, Красавец! Уже красавец! Раз, а, уже молодец! А где передняя часть? свой мальчик, халява часть Леша, скажи, пожалуйста, история этого бронежилета Как он используется? Ну, для всех собак уже хватает или это дальнейшее будет пошило? На данный момент по истории история этого бронежилета Это вообще, ну, увидели э, По учебных фильмах Как э, в Европе В полиции используются собаки штурмовые Они используются в бронежилетах Возникла идея Изготовления на территории Украины Своего как говорится, украинского производителя такого же бронежилета. В изготовлении помогли волонтеры. Они э, предоставили финансирование. Фирма в Киеве, Неопрен, они предоставили материал и ателье. То есть э, наши кинулые резав... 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 дали макет, с... соба... на собачках проверили, то есть подбор провели, прислали туда. Ребята на в ателье пошили первый экземпляр, Попробовали сюда использовать все, что узнали, все, что по практике применяется. Сейчас вот пришел. Да, ночью проходит, конечно, говорится, обкатку, кое-какую коррекцию. И в дальнейшем уже на протяжении месяца Первые три собаки, которые будут использоваться по поиску взрывчатки, именно разыскные собаки, будут э, уже обеспечены этими бронежилетами. Ну, вот сегодня на, на собаке появился такой бронежилет. Насколько ей зручно в том, и насколько долго ну, прилип... я думаю, собака, видишь, бегает весело и нравится, это все. Все вы вырабатывается игрой. Я думаю, ей зручно. Ау! Еще. Дай пять. alô, dede